Доброго дня. Як завжди посередах, правда, з деякими перервами через певні обставини. Програма Три питання і у нас в гостях Ігор Семиволос, мій давній знайомий. Він дуже фаховий спеціаліст, виконавчий директор Центру близькосхідних досліджень, неурядової, але дуже впливової організації. Дуже приємно тебе бачити, Ігор. Дякую, Олександре. Мені теж приємно бути в цьому товаристві і на цьому телебаченні. Дякую. Я думаю, що це перший, але не останній раз. І в принципі у нас реально три питання, але зазвичай для розгону я спробую нашим гостям ставити таке абсолютно без теми питання. Але тема у нас сьогодні революційна. Скажіть, будь ласка. От я неодноразово чув від тебе, що ти під своїм будинком на газоні висаджуєш квіти. І був певний період, коли у тебе була боротьба з тими людьми, які вважають, що краще от зрізати або затоптати ці квіти, ніж піти просто купити там або затоптати там якусь доріжку, там побігати по ній. А як ти вважаєш, от після цієї революції змінилося щось в голові? Ну, знаєте, Я хочу зробити одну маленьку ремарку, зараз, оскільки сьогодні такий день солідарності з Південним Сходом і багато хто переходить на російську мову. Я вирішив також цього дня давати інтерв'ю російською мовою. У мене була така задумка, я, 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 спр я, я, я спробую, спробую говорити російською, хоча насправді трошечки вже важкувато. Діло в тому, що мені... <реку> Кажется, два события, то есть повседневная жизнь и вот эти революционные изменения, они как бы не стоят рядом. Они немножечко отделены друг от друга. Понятно, эти трансформации, которые происходят, которые люди сопереживают, которые люди видят через телевизор или там, непосредственно участвуют в этом, э, люди, естественно, воспринимают это как нечто грандиозное. Тогда как обычная, обычная жизнь, она обычная жизнь. Это дом, работа, увлечения какие-то. И поэтому часто вот эта разделенность, она мешает людям понять, что все начинается именно вот с этого. Начинается с того, что можно встать, выйти из дома, что-то сделать, посадить цветы, увлечь соседей, чтобы соседи... Не, не важно, чтобы соседи там тоже участвовали в этом. Достаточно того, что соседи оберегали эти цветы, Слабые эти растения. Носу, да, вечно. да, оберегали эти растения от, от того, чтобы кто-то другие их вырывали. Или, или даже когда там мы делали небольшой заборчик возле дома, там посели траву, то вот я купил, соответственно, там, инструмент, все для забора, и вот люди увидели это, они вышли, мне помогали, и мы вместе буквально за несколько часов сделали этот заборчик. Вот вовлечение людей в, в такую повседневную работу возле своего дома. Это, наверное, наверное, самая важная сейчас задача, которая стоит перед нами после этой революции. Потому что одно дело, когда мы э, выходим на Майдан, другое дело да, стало и вышли на Майдан, а другое дело, когда вот мы живем постоянно вот в этой бытовухе, что называется. и... И, и это две совершенно большие разницы. И здесь нужно меняться. И так от этого прямого зависит революция. Не будет. А, прямого нет. Но есть, есть нечто уже, то, что происходит сейчас и уже фиксируется социальными сетями. Это то, что люди от, перестают давать взятки, и, и это работает. И люди просто потрясены этим. Что можно, оказывается, не давать взятки. И вот это первый переход, я бы сказал бы, первый мостик от от этого общественно-массового такого явления, которое называется Майдан, до э, такой повседневной жизни, работы, жизни, да? То есть, когда люди отказываются и когда это приобретает такой массовый характер. А как же будет работать наш державный механизм? Это вот как раз... Купюра, это мастило для всех этих колесников. Ну, вот, вот мы и посмотрим, потому что на самом деле это, это, это э, наверное, впервые... Ну, нет, был какой-то период, очень небольшой период после э, помаранчевой революции. Я когда... помню, у меня одна активистка критиковала за то, что я дал гаишнику 20 гривен. говорю, давай мы уже поедем, что то Она ты мог? Ну да, но вот ну, здесь был какой-то небольшой период, а, но сейчас, очевидно, это, ну, тогда это было вот среди активистов, достаточно небольшого количества людей, а сейчас это приобретает массовый характер, то есть это становится модным, вот когда явление какое-то становится модным, оно, оно уже становится. Ну тогда, и тогда тогда думать, что все-таки за три месяца, даже через Майдан пришло несколько миллионов людей. Да, да, тобто да. То есть они вдохнули это свободы и, возможно, измен. Да? Очень много дискуссий было, и дело в том, и они продолжаются, и мы видим сейчас, что люди, они не успокаиваются, они почувствовали свою силу, они почувствовали, то, что они почувствовали свою значимость, и вот эта, эта энергия, которая появилась, она должна быть просто канализована Правильне русло, але не конструктивне, вона не деструктивне. І от тоді ми увидим пов'язання нової страви. Про це ми теж поговоримо. Тепер я хочу повернутися до твоїх фахових знань. Скажи мені, будь ласка, Тахрир, таксин, майдан схожий на них. І степень? по технології, і ну, умовно кажучи, будь-яке. Я не кажу, що це там... Да? Mm. А, там, платні, там, але технологія збору. О, тут нещ... минулого року, по-моєму, був помічник о, пані Клінтон, і він якраз розповідав про те, як на арабську весну вплинули інформаційні технології. І по поведінці людей, і по той меті, з якою виходили. один мой арабский коллега он сказал, что сходство между вот этими тремя вещами заключается в том, что есть майда. в каждом в каждом из этих случаев есть майда. то есть есть некая точка вокруг которой концентрируется протест и соответственно от, от этой точки он дальше уже расходится. А если, если говорить в целом о конфликтах подобного рода, то, конечно же, сходств очень много, поскольку конфликты примерно развиваются одинаково, люди одинаково, люди, масса людей поступают примерно одинаково. А разница в культуре, то есть вот в зависимости от какая культура, соответственно, от этого зависит поведение людей. То или они более агрессивные, они менее агрессивные, то есть они готовы к диалогу, они готовы договариваться, они готовы, допустим, работать в сообществе, они готовы, они анархисты, они коллективисты, вот, вот, вот такие вещи. То есть они уважают власть, они там презирают власть. А от этого во многом зависит ход и развитие того или иного протеста. А в этом плане... Я думаю, что украинцы показали, конечно, чудеса организованности, коллективизма и, в общем, самоорганизации. Что, в общем, для нас после десятилетий стенания о том, что мы ничего не можем и, по сути дела, как нация неудачника воспринималась, то сейчас мы можем сказать... Ну, был в певный момент, когда про это уже открыто, то два месяца... Ну, Назовем это да? они ничего ни, ни не произвели. Ну, а оно, оно каким-то образом ну, все равно менялось. Шли, оно, оно да, меняло. шли изменения, происходили. Да. Потому что если бы все это произошло буквально сразу, то есть был достигнут какой-то результат, то вероятно вот, вот этих изменений просто в сознании, вот как говорят, революция, а, а, революция гидности, да, революция, вот этого бы не произошло, потому что, ну, легкий результат, он легкий результат, это, это, это немножко не то. А здесь, конечно, это уже выстраданный результат, это, это результат, который воспринимается... Ну, не сердцем. подарованный, да. скажем так, международными переговорниками, как было в 2004 году. Ну, тут в какой-то степени надо отдать должное международным переговорникам. Я считаю, что они сделали огромный, вот, на последнем этапе, это просто... Они показали мастер-класс ведения переговорного процесса. А, але подальше події поди свидетельствуют. что никто не собирался Ну сбоку они... влады. Дело в том, что в том-то и заключается мастер-класс. Вот, это тоже очень интересный такой эпизод что две недели назад европейцы, которые здесь как бы находились, они готовят словнички слав... такие вот для uh -huh. словарей, для европейцев, терминов, которые используются здесь в Украине. Вот тетушки там. Uh -huh. и... Uh -huh. и они вот подготовили слово разводка. Uh -huh. И что это такое? Uh -huh. вот почему это как-то звучит? Что, что это значит? И, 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 собственно, вот европейские дипломаты, асы, они действительно мастера разводки. То есть а, вопрос был вопрос был ключевой вопрос было выбить из-под него силовиков. И как только это произошло, силовики почувствовали, что все он дал слабину. Это любой авторитарный режим так поступает. То моментально все это рассыпется. То, -то есть ухода, умовно короче, мирно, да, а, она была сигналом силовикам. Да, да, конечно. Конечно. И э, любой, э, любой, конфликтолог, маломарский, знакомый хотя бы с азами конфликтологии, читавший хоть одну западную книжку о конфликтологии, а -а -а. может сказать, ребята, это, это просто азы. Это просто азы. Просто а -а -а. у нас во власти никто не читает этих О, я только хотел сказать. Это именно через нефаховость. Через безграмотность. Непрофессионализм. Ты знаешь, Попередні всі візити європейських переговорників, американських справляли враження, що навпаки їх розводять. Ну от згадаємо перед непідписанням. Все там Це Це ще в ноябре, так? Так, так. Это была другая епоха совершенно. Ну так, да, так. Другие заинтересованности. Тут важно личная заинтересованность той или иной страны, той или иной группы в достижении результата. Тогда это, это воспринималось -то как... То-то Федорович э... дал дрозда. Да, я, дум, я думаю, да. что он достал, так говорят. И, я... да, да. и вот в этом случае, когда мы сказали, давай подписывай, и Минсоби прораховал абсолютно инши. Да, да. Но это был сигнал силовикам, что их да. сдают, и силовики просто его бросили. Ага.